Hürmetli dostlar, bizim yayınımız devam etti ve kenide faydalı meraklı malumatını biraz chetke kaldırarıq. Çünkü bizde daha meraklısı var elbette. Bugün birçok acayip mevzular hakkında laf edecekmiz. Ayrıca endi bu mevzuga geçmege gerek. Çünkü vakitini tartamız. En mühimi bizni shundoq debekli demek subjetimiz olacak dostlar. Buyurunuz, seyretiniz. Sevgili dostlar, bugün acayip bir insan, bizim vatandaşımız o'z doğan gününü kaydetti ve tamam şimdi bizim stüdyamızda buluna. Yazıcılar Birliklerinin Halkara Topluluğunun azası, Kırım Cumhuriyeti'nin Yazıcıları Birliği'nin azası, Umum Rusya Edebi Birleşmesi'nin azası ve aynı vakitte şair, tercüman Venera Ryabchikova bizim stüdyamızda. Hoş geldiniz. Selamun aleyküm, hoş geldiniz. Hayırlı yaşlar olsun. Sağ olun, sağ olun. Endi birden başlayaq aslında. Sabahınız, gününüz neden başlandı? Как и у всех, утро начинается с чашки кофе. В нашей семье начинается с чашки кофе. И не просто кофе. У нас в семье две реликвии, одна из которых была передана мной в наш музей наследия, а вторая – это Девермен, которая была и в депортации, и вернулась сюда. И каждое утро чекаем скавенно Деверменты, затем готовим этот кофе, и вот его аромат не сравнится с тем кофе, который мы пьем обычно. И, конечно же, чашка доброго крымского кофе нас бодрит, и с этого начинается наш день. Потом мы уже заглядываем в свой дневник, что у нас сегодня, что у нас после обеда, и так продолжается жизнь. Bugünkü sabahınız aslında nasıl başladı? Bir kimse hayırladı mı endi sizi? Saat 2'den başlandılar. Потому что люди знают, что я, кто меня знает, что я сова, я ложусь очень поздно, и, конечно же, после 12 ночи наступило 20 марта, начались поздравления, я благодарна, всех благодарю, кто успел меня поздравить. Конечно же, это поднимает нам настроение. Venera Hanım, endi bilemiz ki yarın Kırım Tatarlar için öyle bir güzel bir bayram beklenili. Navrez bayramı gelecek. Siz bu bayramı nasıl karşılaysınız? Наврез Байрам – это один из весенних праздников тюркского народа, скажем так. Его отмечают и в Азербайджане, и в Иране, на Ближнем Востоке народы до исламского, скажем, до арабского вторжения. Ну и, конечно же, страны СНГ, бывшие республики Советского Союза. Ну, чем ознаменован этот праздник? Ну, наверное, тем, что это день равноденствия, когда ночь, день равен ночи. И именно после 21 марта полностью в права вступает весна. Все расцветает, почки, цветы, деревья. И настолько душа поет, ну, просто прекрасное настроение у людей. Люди сами меняются. Вот такой вот праздник замечательный. И еще момент. У нас он не так громко, в общем-то, справляется, как в Узбекистане, в Таджикистане, потому что у нас еще свой есть национальный праздник, да, Хадырлес, чуть попозже. Но, тем не менее, праздник Навруз Байрам – это один из наших замечательных праздников. И по этому поводу мне хотелось бы прочитать одно из своих новых стихотворений. Навруз – наш праздник, наш родной. Не потому, что это как бы выходной. Приметен он с особостью одной. День на минутку стал длиннее ночи. Мы празднуем Наврез до ночи, хоть завтра длинный день рабочий, поскольку станет ночь короче. В садах на нем найдется дело. Припомним, что и как умели, какие песни раньше пели. Наврез мы празднуем до ночи, а ночи стали дней короче. Вот такое стихотворение. И еще одно, если можно, тоже о весне. Весна моей рукою водит
В руке ее волнение бродит, и из нее оно выходит, когда пишу газели о весне. Волнуясь, лепестки в них раскрываются, ветра цветущим садом обнимаются, и ароматы к солнцу воздымаются. Это все в газелях о весне. Весны танцующее шествие, как в молодость для всех нас путешествие. О нем, как самом ярком происшествии, я расскажу в газелях о весне. Машалла. Sağ olun, sağ olun. Венера ханым білемізге ярым бізнада бір ажайып байрам векле, яғни шириет күні. Ве эм наврез байрам, эм шириет күні бір күнге келелерде геже күндіз теңлігіне түше. Бұл екі байрам насыл сіз түшінесіңіз? Бұл тесадуф ма? Ну, я думаю, что это не случайно. Случайности, как правило, в нашей жизни не бывают. Все нам предначертано свыше Всевышним. И, конечно же, вот посмотрите, 21 марта, прекрасный весенний праздник, начало сельскохозяйственных работ. Правильно? Да. Все пробуждается. Руки соскучились по работе. Люди работают в садах, да, возводят сады, приводят дом свой в порядок, стараются, чтобы все было радостно, красиво, чтобы душа пела. И то же самое происходит в поэзии. У меня в одном из стихотворений есть такие две строчечки. Поэзия – слияние тонких чувств, как нежное касание уст. И я думаю, что вот этим, ну вот я в своем творчестве, мне кажется, что вот этим все и сказано. Как нежное касание уст, тонкие чувства. И у поэтов именно в марте, именно весной душа пробуждается, появляются новые мотивы, новые... Вообще пробуждается человек, вместе с природой сливается, и появляются новые произведения, как у поэтов, так и прозаиков. Да. Демек, сіз яңы ойлы ширлеріні язажақсыңыз енді. Қысмет етсе, иншалла. Яқшы бекілейміз. Енді Асында мен біраз бағламаға естердім. Мұна бүгін сіздің доған күніңіз, ярын енді мұна бұл шириет күні. Асында мұна мұна тесадуфлер ақында айтқан едік. Тесадуфлер жоқ екен. Кершіктен де әршей мұна бағлы екен. Мұна сіздің доған күніңіз, ярынки байрам. Мен ойлы түшінем, бұл менің пікірім, яқшы, бұл менің пікірім. Сіз үшін бұл екі байрам, асында мұны ярынки байрамлар ақында айтамыз. Ішіңізде яңы бір старт олажақ ма керчіктен? Мұны яңы ширлер язмаға насыл түшінесіңіз? Яңы ішлер пейда олажақ ма? Қысмет етсе, иншалла. Обязательно. Потому что любой творческий человек, он не сидит на месте. Постоянно что-то в творчестве меняется. Если я раньше писала и газели, и рубаи, то теперь у меня появились в творчестве и шестистишья, и десятистишья. Я продолжаю свою работу над трехстишьями в стиле хокку. То есть работы очень много, и я еще очень много перевожу. Вот сейчас я закончила большую работу над переводами произведений Ашиха Умира. Вот. Это я чуть позже прочитаю. А сейчас мне бы хотелось еще одно стихотворение прочитать, раз уж газель прочитать. Раз вы уж говорите о моем дне рождения, то тогда давайте его свяжем и с этой газелью. Хорошо, яхша. О себе любимой, да? Похоже, я должно быть на газель. Ведь вслед за мной пришел в наш мир апрель. Как родничок пробилась птичья трель. Весна свою газель мне пела. Я газель ту в памяти хранила и достала синие чернила. Как запомнила, восстановила газель, которую весна мне пела. Весна мне пела, как ее апрель для соловья взял и придумал трель, что родилась под сасья, как газель. Весна, меня качая, пела. Вот такая вот газель. Венера ханым, асылында сіздің ең севімлі жанрыңыз насыл? Наверное, все-таки газель. Конечно же, газель. И, наверное, благодаря изучению творчества
Ашик Умера, Джавхири, в моем творчестве появились вот такие стихотворения. В общем-то, они новые, и поэтому я их сегодня читаю впервые. Пек яхшы. Как давно явилась я на свет. Маме уже 80 лет. То, что с ней мы прожили, прошли, позади лежит ковром сплошным. Взглянешь, он похож на Дастархан, постеленный на траву стиха. И на нем сидели и лежали те, кто отошел в иные дали. Отделяла нас от них межа, за которой прошлое осталось. Из нее нагрянуть может старость, но мы обе с нею не в ладах. Нам поддержка старая среда. Нам она внушает, чтоб не смели мы из ритма выходить газели. Чтоб в глазах зажженным оставался свет, чтоб смотрелись мы моложе лет. Обе мы для жизни приглядели в томиках Ашика две газели. Вот такое вот стихотворение. Венера ханым, мүмкін ме айтмаға мына бұл эсерлер, эпосы, яғни сіздің севімлі мевзуңыз севгі, яда бүтін аяти меселелер сіздің мерақландыра. Яғни сіздің ең севімлі мевзуңыз насыл бұл шеерлерде? Ну, наверное, восточная поэзия, восточная, она мне ближе, потому что, ну, все-таки я крымская татарка. Ама мевзусы насыл олмақ керек? Севгі ақындамы, яда Хоранта ақындамы? Но это есть все в моем творчестве. Вот в этой книжке, о которой я на прошлом нашей встрече говорила, «Полная луна», да, в ней есть такое заглавие, как «Родство». Здесь я пишу о своих корнях. И, конечно же, основной темой моего творчества является Крым, мои родные, любовь к Крыму. И, конечно же, любовь ко всему живому, любовь к человечеству. Elbette, yaxşı. Ve endi seyircilerimizge endi yavaştan söhbetimiz sonuna yetdi ve ne aytmak istedim, belki de sonunda da bir şiir yanğırar ve endi tilekleriniz olur bizim vatandaşlarımızga. Я хочу прочитать одно из новых стихотворений, оно называется «Жаворонок». И оно, наверное, посвящено вот всем нашим бабушкам, мамам, тем женщинам, которые пережили депортацию, которая сегодня есть. Вот послушайте, пожалуйста. Называется оно «Жаворонок», посвященное моей бабушке. Всю жизнь в ней трепетало сердце, как жаворонок в небе голубом. От ощущений с ней соседства был оживлен и счастлив дом. И все хотели, чтобы утром она попалась им навстречу и вдохновила словом мудрым. Прошлась хотя бы недалече. На жизнь она была похожа, и жизнь людей оберегала. Была приметна светом кожи и даже ростом своим малым. Все знали, что ее решения не подлежали изменениям. Вводила всякого в смущение, кто смел высказывать сомнения. Для нас она была щитом, зеленым светом светофора. И вдруг осиротел наш дом, и солнце выцвело от горя. Она осталась в дальней стороне, но стоит злу в меня взять в клещи, прислушиваюсь. Вдруг во мне, как жаворонок, сердце затрепещет. Ну, вот такое вот. Çok sağ olunuz, Венера ханым, келгеніңіз үшін. Ватандашларымызға насыл тілеклеріңіз olacak? Урметли ватандашлар, я от всего сердца поздравляю вас с наступающим праздником Навруз. И хочу пожелать всем крымчанам, своему народу здоровья, счастья, благополучия, радости жизни, чтобы мы всегда были настроены оптимистически. Этот наш Крым, это наша земля, это наша Родина. И напоследок благословенный Крым. Как мечети наши горы, минареты их вершины, чтобы мы в любую пору на молитву к ним спешили, у подножья стелим коврик и смиренно бьем поклоны,
вижу я незримый облик, нежный взгляд очей зеленых. Крым и есть тот сад Эдема, посланный для нас Всевышним. Здесь вражды не давит время, из гостей никто не лишний. Здесь везде душе просторы, нет в нем ценностей фальшивых. Как мечети наши горы, минареты их вершины. С весной вас! Çok Çok sağ sağ olun. olun. Çok sağ olun. Kelgeniniz Siz de için, sağ bugünkü olunuz. günde bizge vaqt ayırganınız için da bir kere hayırlı yaşlar olsun sizge. Sağ olunuz. Elbette icadi muvaffakiyetler ve sizden daha çok böyle güzel yangi şiirler bekleyimiz. Çok sağ Светится, olun. иншаллах. Урмейлі достар, біздің yayınımыз есе девам ете, вене в беттегі қысымға да диқат айырмаға теклиф етеміз.